Друзья, всем привет! Сейчас поеду в транспортную компанию забирать посылочку, небольшую такую. Приехала мне лодка. Заказал 1,5 недели назад в Питере компании Фрегат лодку 420 Air с фальшбортами, с тентом носовым, с надувным дном. Вот сейчас вроде по треку пришло, что уже в Ялте. Поеду сейчас заберу и уже сниму обзор, как я буду раскладывать, надувать. Заказал также насос для нее Браво, который от аккумуляторов работает, потому что накачать такую лодку ножным насосом будет очень долго и трудоемко, поэтому решил заказать себе сразу насос. И также заказал в Ростове коврик из Ева материала по всю длину лодки. Только ребят с Ростова нашел в производстве такие коврики именно под мою лодку. Ну, коврик приедет, единственное, что вроде только послезавтра. В общем, сейчас все увидите сами. Друзья, подъезжаю к транспортной компании. Буду узнавать, приехала все лодка или нет. Ищу теперь, где находится именно транспортная компания «Энергия». Вот нашел. Вот «Энергия». Друзья, иду забирать свою посылочку, свою маленькую. Еле загрузили, это просто атас. В маленькую машину такую лодку загрузить больше нереально. Друзья, вот и загрузили лодку, еду сейчас домой. Перегружу ее в другую машину, большую положу пока временно. Друзья приедут, отнесем домой. Уже дома буду снимать распаковку, обзор лодки. Заняла все заднее сиденье, и в багажнике тент находится еще. Капец. Эта лодка не для перевозки в маленькой машине теперь. Так, друзья, всем привет еще раз. Занес я домой лодку. На улице еще мокро, сыро. Буду дома сейчас разбирать, смотреть, что мне пришла. Ну и покажу вам, что вышло. Такая лодка.
Вот такая лодка фрегат 4,20 длиной с надувными фальшбортами, с носовым фартуком. Также отдельно купил носовой тент. Так, также сразу купил насос для нее электрический от фирмы Браво. Такой насос. Сейчас к аккумулятору подсоединю и буду качать насосом, чтобы экономить время. Классный автоматический насос, когда можно спокойно заниматься своими делами, пока он качает. Вот такая лодка пришла мне, просто класс, широченная. Вот так работает насос. Поставил себе, и он качает автоматически, когда накачает, выключается сам. Дочка лазит, бегает возле лодки, все хочет в лодку залезть, ждет своего времени. Ну что, друзья, продолжаю накачку лодки. Осталось совсем немного, баллоны накачать и будет все, в принципе, готово. Вот, друзья, накачал я лодку, собрал ее в боевое положение. Это очень плохо, что мало места. Он уже потеплеет, будет, может, по суше на улице. Соберу ее нормально на улице. Есть также, заказал я к ней носовой тент с прозрачной пленкой, для того, чтобы было видно, для защиты от брызг. Но дома его поставить я не смогу. Поэтому это уже потом надо будет клеить крепежи к нему. Но это уже все потом будет, попозже. Вот так, в принципе, получилось. Дочка стоит, никак не все хочет залезть. Можешь залазить уже. Все накачал, можешь лезть. Залазь.
Тяжелый вес. Такая классная лодочка. Можно сказать, маленькая очень. Большая. Залезь он туда, спрячься. Может он даже прятаться теперь. Вот под брызговиком носовым дочка спокойно прячется. Даже не видно ее там. Да. Скажи всем привет. Так что теперь у нас будет корабль. Летом еще скоро мотор куплю. И летом будем на море выходить. Папа на провод придет. Вчера мы вернулись. Разворачивается. Я спряталась. Не бойся, она просто шатается. Вот. Киль очень хорошо большой. Брызговики задние, ручки. Зачем-то лавочку близко. Сзади ручки для переноски с двух сторон на баллонах внутренней части и также на баллонах с наружной части. Почему Левый шатается? трофа. Потому что там киль торчит. Такая килеватость классная. Ну, в принципе, вот так, друзья. Потом постараюсь более красиво уже полностью снять на улице видео про нее. А может быть на следующих выходных и получится уже съездить на озеро, на водохранилище, с ней порыбачить. Тогда еще лучше видео получится. Очень классно широкие банки. Причем к ним есть накладки мягкие. Заказал к ним мягкие накладки с сумкой. Пап, я могу не сходить? Так. Транец, классно, транец широкий. Мотор разрешенный максимальный 30 лошадиных сил. Очень здорово. Клапан. Очень широкий транец. Крепкий, надежный. Мотор сюда хочу поставить Mercury 10 сил, который можно переделать в 20 сил. Ну, в принципе, так, друзья. В принципе, такую приобрел лодку классную. Ну, попробую потом попозже снять еще один обзор. Ну, еще будут, вернее, обзоры. Попробую на улице снять более тщательный обзор, чтобы и днище видно было. Там на носу днище идет с защитой с завода прямо. Так. Также к лодке я забыл снять, пришла накладка на банку вместе с сумкой. Цвет лодки очень классно сделано, качественно. И также тент носовой, сейчас достал его, попробую сложить и установить сразу. Может получится здесь установить и показать вам. Сейчас попробую установить. Дочка уже игрушек понаносила в лодку. Сейчас попробую установить тент. А это как штука называется? Тент. А что такое тент? Ой. Я буду здесь лежать, по-моему. Вот понимаешь, чтобы я здесь посидела?
Что, друзья, еще будет такой носовой тент. Вот очень здорово. Осталось единственное, что надо будет дождаться тепла, вынести лодку на улицу, приклеить пятаки установочные для установки тента, крепления тента к баллону. Ну все, в принципе. Также мне ребята с компании Фрегат положили пятаки для того, чтобы их приклеить в районе носа для держания вещей. Сюда хочу ставить топливный бак на носу. И прикреплю на баллоны специальные пятаки, к которым будут крепиться вещи. В принципе, вот такая получилась будет лодочка. Дома, конечно, очень неудобно все это делать, устанавливать. Поэтому дождемся хорошей погоды и на улице в выходной день буду заниматься лодкой. Ой, сюда хочу держать. А можешь сюда лечь? Ну, все, буду потихоньку собирать лодку, складывать ее. Уже пора освобождать кухню. Ну, в принципе и все. Слаживать, конечно, не так уж и долго. У меня до этого была паёльная лодка 3.30 Сильверада. Конечно, было потяжелее. При том, что вес, в принципе, одинаковый, что у этой, что у той. А теперь надо только либо на улице, либо найти другое помещение, типа гаража, где приклеить крепежи для носового тента или держателя для вещей. Все, ребята, спасибо за просмотр. Кому понравилось, ставим палец вверх. Кому нет, значит вниз. И можете подписываться. Всем спасибо, пока.